Здравствуйте, уважаемые товарищи! Тема нашей сегодняшней беседы – гончарное ремесло русских крестьян Юго-Западного Алтая. Этот регион, под этот регион подпадает и наша область, в общем-то. Мы с вами поговорим о гончарном ремесле, о технологии производства глиняной посуды, которым занимались крестьяне нашего края. Вообще слово «гончар» произошло от слова «горн». Горн – это печь для обжигания посуды. Но впоследствии буква «Р» потерялась. Вот, посмотрите, это горн, где рабочие обжигают посуду. Ну, если посмотреть на глиняную посуду, она очень гармоничная, теплая. Первые поселенцы, которые у нас появились в Буктарминском крае, занимались изготовлением этой посуды, которая необходима была для своих домашних нужд. Первоначально этим занимались в основном женщины, которые делали посуду для себя и под себя. Глядя на эти теплые гармоничные предметы, невольно вспоминаешь страницы далекого прошлого. Вот представьте себе, станица Алтайская, что недалеко от Катон-Карагая. По первому снегу там была ежегодная ярмарка. Туда приезжали купцы со всей округи, из Центральной России, из Китая и так далее. Продавали свои товары. Вот приезжает гончар, привозит свою посуду. Вот посмотрите, ярмарка, старая фотография этой ярмарки. Ставит стол, стелит на него редно и ставит на него горшки. Обратит внимание, что люди на него смотрят, дерг за редно и кричит: «Мои горшки не бьются на вершки, доставайте, люди, денежки». Горшки падают, стукаются друг от друга и остаются целыми. То есть, таким образом, он показывает качество своего товара. Но вернемся к крестьянам нашего края. Делали крыночки для того, чтобы хранить молоко. Делали вот такие вот колыванки. Широкая посуда для замешивания теста. Горшки для того, чтобы варить кашу и прочее. В то время существовала такая загадка для детей, которая звучала так: был я на Копанце, был я на Топанце, был я на Кружале, был я на пожаре. Молод был, людей кормил, стар стал, пеленаться стал. Ответ на эту загадку в то время знал любой ребенок. Конечно же, это горшок. Возникает вопрос: стар стал, пеленаться стал. Что это? Вроде бы все понятно. Дело в том, что крестьяне очень бережно относились к своим вещам, к посуде тоже. Горшок, который уже вышел из употребления, треснул, у него появился скол, его не выбрасывали. Его вот так вот обматывали берестой и продолжали использовать дальше для сыпучих продуктов или, допустим, для того, чтобы выращивать комнатные растения на подоконниках, ну и так далее. Так вот, вот в этой загадке, казалось бы, детской, заключен как раз весь смысл. Весь технологический процесс изготовления посуды. Что такое был я на Копанце? То есть глину же нужно было накопать, приготовить сырье для того, чтобы делать. Был я на Топанце. Глину нужно было вымесить, приготовить тесто, из которого впоследствии лепились вот эти горшки. Был я на Кружале. Непосредственно сама лепка на гончарном круге или без него.
Было на пожаре. Посуду вылепленную необходимо было обжечь для того, чтобы черепок спекся и она стала прочной и водонепроницаемой. Вот, пожалуйста, весь процесс. Теперь вернемся к крестьянам нашего края. Дело в том, что глина для производства посуды была не везде. Вот, допустим, старожил, о чем говорю, вспоминаю старожил, вот Федорова, 1905 года рождения, жительница села Бутакова. Она говорила, глину добывали на берегу реки Ульбы, а с горы Могильничной не брали, она была вязкая и жидкая, и негодная для производства посуды. В селе Белом Катон-Карагайского района посуду лепили из красной криночной глины. В природе она залегала тонкой жилой, толщиной 5 сантиметров всего. Залежи такой глины были только в одном месте. В селе Орловка Глубоковского района глину брали у Орловского Яра на берегу реки Свинки. В этом месте она была чистая и вязкая. В селе Урыль Катон-Карагайского района специальная криночная глина бралась близ горы Каменушки, где она залегала жилой. То есть после заготовки глины ее нужно было смешать с песком в определенной пропорции, добавить еще некоторые компоненты, допустим, солому, допустим, там мекину, для того, чтобы не трескалась, выдержать ее некоторое время. Глину тщательно перемешивали, топтали ногами, к этому процессу привлекали малолетних детей, пока глина под ногами не защелкает. Тогда глина уже готова, и из нее начинали лепить. Для того, чтобы лепить, женщины использовали всевозможные приспособления. Очень удобно было лепить на сковороде, потому что у нее были края, за которые удобно поворачивать. Затем придумали вот такое приспособление. Это как раз в бухтарминках. Вот чурочка со штырем, и на ней круг, который поворачивался рукой. Очень удобно было поворачивать и лепить. Было несколько способов лепки. Спирально-жгутовой метод, выдавливание, метод из нескольких колец, из нескольких пластин. Вот обратите внимание, спирально-жгутовой метод. То есть вылепляли такую длинную колбаску, как из теста, и накладывали друг на друга. Затем тщательно замазывали с водой рукой или лопаточкой деревянной. Но наши крестьяне обычно использовали метод лепки из 3 колец. Вот таких колец, только отдельных. Откуда взялась форма вот такого горшка? Дело в том, что археологи в селе Дьяково под Москвой нашли горшки вот именно такой формы. Очень удобно было в печи готовить на таком горшке, где он стоит между поленьями дров. Эти традиции передавались из поколения в поколение и продолжали делать именно такую форму горшков у русской керамики. Вот после того, как горшок был готов, его нужно было высушить и затем обжечь в печи. Обжигали обычно в русской печке, ставили несколько сосудов, обкладывали дровами. Обычно дрова брали гнилые, чтобы было больше дыма, таловые или березовые. И горшки стояли в печи не более чем в то время, когда печется хлеб. Затем раскаленные до красна горшки вынимали палкой, ухватом или чем-нибудь и опускали в сельницу, такое корыто деревянное долбленное, в котором было налито молоко. И вот в этом молоке закаливали. То есть им было известно закаливающие свойства молока. Затем их снова обжигали, и горшки были уже готовы для потребления. Впоследствии
когда был изобретен круг быстрого вращения, этим ремеслом стали заниматься уже исключительно мужчины. И мужчины, в общем-то, работали уже не только на себя, но и на продажу. То есть было мелкотоварное производство уже. Но это тема уже следующей лекции. Спасибо.